Набрала 38 Второй член инициативной группы. Дальше. Максим и Анастасия. 34. Петя и Простите, <говорите>, это нервно. Дальше. Одинаковое количество. Набрали два кандидата. Бирюкова Александра и Бояринов Владислав. Итого 5 человек. Итого пять человек. Инициативная группа, поднимитесь, чтобы вас еще раз все увидели и понимали, к кому обращаться. Все увидели. Вот именно к этим людям вы теперь имеете возможность обращаться и спрашивать, где вам посмотреть положение. Им вы можете давать свои замечания, свои дополнения к тому положению, которое они вам ну, доведут а, до да вашего он. сведения. И именно на них возлагается ответственность за организацию ваших последующих сборов, на которых да. вы это положение да. обсудите, проголосуете, примите решение, назначите выборы и проведете их, я надеюсь, успешно, да. демократично. И да вот сегодня, 28 марта, вот да. а, пожалуйста, инициативная группа и все...

Да. Еще раз. 31 числа инициативная группа обязуется выставить на всеобщее рассмотрение положения про выборы до про выборы головы студентской рады. 31 числа все студенты ознакомляются с ними. И дальше уже там установите Давай срок, в течение которого все студенты имеют возможность и право высказать свои предложения. Определите сейчас. Студенты, для вас хватит 3 дня для того, чтобы вы ознакомились и при, принесли свои предложения дополнения. Вот к всем вам вопрос. Вам достаточно будет 3 дня для того, чтобы ознакомиться? Фиксируйте в протоколе. До 31 оглашают до 3 включительно, да? до 3 апреля вы, все, все, кто желает, могут высказаться. И дальше назначайте ваше следующее собрание, когда да. вы его проведете. Вы можете сейчас это определить для того, чтобы уже повторно никого не созывать. Для обсуждения и принятия положений. Определяйте Второй? дату. Ровно неделя, Нет, смотрите, если до понедельника инициативной группе подадут предложение замечания, а их же надо будет как-то да, нужно будет обработать, обработать да? конечно. Да, да, в, вторник. В, вторник сюда. в вторник, давайте в вторник. Всем подстольник, да, в вторник. Вам хватит одного дня, инициативная группа, вам хватит да. одного дня? Сейчас, Ромчик. Четверг, вернее, вторник, четвертое число, да? Да. Телефон оставлю здесь, там где трибуна. Время? Время. Время. С Определите время сразу, -то -то нас нас а то потом кто-то надо. Согласны все? Да. Все согласны? Да. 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 А. Всем спасибо. Всем да. спасибо.